Здравствуйте всем! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке для вас. Мои дорогие зрители, гости, подписчики. Всех вас хочу поблагодарить за ваши лайки, за ваши хорошие добрые комментарии, за ваши донаты. Земной вам поклон. Мои милые, тема сегодняшней цыпочки звучит так. О чем важном и срочном спешит рассказать нам песок? Если тема вам интересна, пожалуйста, присоединяйтесь. Загадайте на себя, назовите свое имя, свою дату рождения. Так и спросите, о чем срочном и важном спешит рассказать мне песок. Надеюсь, вы настроились. Я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Прошу песок услышать наш призыв и рассказать нам то, что важно, что срочно, что может изменить, что может помочь, но не навредить. Так, действительно срочно. Знаете, вы как эпицентр событий. Вокруг вас как-то очень много всего собралось. И это все окрашено в такие, знаете, черно-серые тона. Нехорошие люди у вас за спиной. Нехорошие. У вас как будто бы риск влиться в компанию этих людей. Либо эти люди будут пытаться вас к себе туда затащить, в свое вот это шобло. Да по-другому не скажешь. Люди какие-то безобразные, злые, агрессивные. Люди, у которых какая-то мысль, знаете, предать, обмануть, сделать плохо, отобрать, не знаю, какие-то плохие действия совершить. То есть это отпетые мошенники, такие лжецы, да, первостепенные, очень нехорошие люди. Эти люди как будто бы за вами наблюдают. Возможно, уже какие-то поползновения есть к вам в вашу сторону. Это могут быть коллеги, это могут быть всякие общины, группы, а даже среди родственников такие люди могут быть. Люди вас хотят использовать. Извините за это слово, но я не могу придумать другой, более мягкий эпитет. И лучше я скажу, как я вижу. Тут желание воспользоваться вами, использовать вас, отобрать, забрать, либо за ваш счет что-то сделать. Понимаете? И они будут очень сладко петь. Они будут приходить к вам, они будут вам звонить, писать, не знаю, будут вас уговаривать, будут вам рассказывать какие-то истории, показывать вам какие-то примеры. Понимаете, тут прям как сети такие, знаете, медом помазанные, чтобы вот вы попались в эти сети. Будьте аккуратнее. Чего это может касаться? Чего угодно. Абсолютно чего угодно. Здесь прямого указания нет. Здесь указание, что есть сети. Сети и желание вас в эти сети заманить. Поэтому будьте аккуратны. И, кстати, кто у меня в паре, в браке, смотрите за своим супругом, супругой, за своим партнером. Смотрите за своими детьми, за своими родителями. Потому что здесь, ну прям, знаете, вот прям вот так вот прям подкрадываются к вам, да, и к тем, кто вами любим. Вот прям вот сжимается этот круг, понимаете? Будьте поаккуратнее. Вы можете это все прекратить одним словом, одним рывком сказать: нет, пошли прочь, пошли вон. Да? Люди испугаются, потому что это их не хлеб, да? Вот все делать хитро, тайком. А если вы начнете там об этом говорить, причем говорить громко, они испугаются, они отступят. Обратите внимание на то, что происходит у вас за спиной. Обратите внимание на тех, с кем вы сейчас общаетесь. Либо кто очень активно начинает двигаться в вашу жизнь, либо уже, знаете, как какие-то вам предложения такие сладенькие делает. Если вы что-то покупаете, если вы что-то продаете, будьте внимательны. Абсолютно, вот каждой мелочи будьте внимательны. Интуиция у вас сильная. Сильная, ваша интуиция подскажет. Но, по крайней мере, я вижу, что высшие силы не оставят, дадут знак, пошлют какую-то вот вам информацию.
Будьте в этом плане аккуратнее. Ну и, конечно же, смотрите за своими близкими. В данном случае лучше, знаете, как вмешаться, влезть даже в приватную жизнь там, вашего же там, ребенка, либо ваших родителей, вот именно влезть, чем позволить совершиться вот такому неправомерному акту, да, либо такому событию. Поэтому будьте бдительны. Песок прямо аж горячий в этом месте. И вот такая, знаете, вот прям липучее что-то, липучее такое, знаете, вот прям, ох, как смола, понимаете, вот от нее потом не отмоешься, либо будешь невероятными усилиями отмываться. Здесь могут быть последствия достаточно тяжелые для вас, либо для ваших близких. Будьте внимательны. Надо быть бдительным и контролировать все, что происходит в вашей семье, в вашем окружении, с вами, с вашими близкими. Вот песок предупреждает: не ошибись. И не дай ошибиться тем, кто с тобой рядом, кого ты любишь. Защити себя и защити своих близких. Вот прям самое главное. Вот он, этот рисунок, который нам про это говорит. Дальше, мои хорошие, идем. Здесь какие-то ухаживания у меня идут. Я только одного не могу понять. То ли это, как бы, знаете, личный контакт, может быть, в интернете. Есть человечек, какой маски одевает, понимаете? Вот он маски одевает. Он разноплановый, что ли, то ли он разное все время про себя говорит, либо будет говорить разное. Но человечек вам идет с душой. Может быть, этот человек артист, может быть, ну вот занимается чем-то таким, вот когда, как лицедей, да? Когда человек на паблике там привык работать, и он может, там, знаете, меняться. Вот. Человек будет с вами искать контакта, искать с вами встречи, ну, то есть у вас будут диалоги с этим человеком, вы будете общаться. Вы этому человечку очень нравитесь. Такая, знаете, сильная симпатия. Это не любовь, а очень сильная симпатия. То есть как бы любовь у нас уже как последняя стадия, да? А здесь симпатия идет, потом идет влюбленность, потом уже сама любовь. Здесь очень большая симпатия. Этот человечек вас уже как бы заприметил. И вот желание понравиться. Это желание будет толкать этого человечка. Действительно вести себя как клоун, не знаю, как артист. Вам будет это неприятно. Вы человек все-таки прозорливый, вот, и вы, возможно, его будете пытаться вывести на чистую воду. Почему это важно? Важно, вот прям в правой стороне вам идет послание, что да, человек, может быть, где-то там раздул мыльный пузырь, чем-то себя там приукрасил, пуха на себя накидал. Но это только по одной причине. Причина здесь простая. Желание во что бы то ни стало вам понравиться. Ну, все люди разные, да, каждый проявляет себя как умеет, как может. Для кого-то там лукавство — это вообще табу, невозможно, под запретом, а кто-то этим и живет, да, и ничего в этом плохого не видит. Ну, то есть, по идее, если мы возьмем вот актеров, да, актеров, которые там в театре, в кино играют, они же все лукавят. То есть это ихняя профессия. Этим они зарабатывают себе деньги. Но это же не значит, что все актеры плохие люди. Они просто носят маски, да, вот у них есть роль, они в эту роль вживаются, они прям чувствуют себя в этой роли. Вот и у вас такой человечек встретится. Не рубите, общайтесь, как-то развивайте эти отношения. Когда человек поймет, что есть взаимная симпатия, он раскроется. И тогда уже увидите, что этот человек настоящий, что ничего дурного, плохого он в себе не несет. Мало того, почему это важно? Этот человек, возможно, не сейчас, но через какое-то время может вам какую-то неоценимую услугу оказать. Понимаете? Вот что-то невероятно важное сделать для вас, для вашей жизни, возможно, для ваших близких. Я не призываю сразу там в любовь, в постель. Нет, это не про это. Я говорю про общение, про дружбу, про такое, знаете, состояние, когда люди там не чужие, просто общаются, там друг с другом обмениваются информацией, возможно, даже куда-то там сходить вместе, если вы близко друг к другу находитесь. Потому что здесь от этого человека идет какая-то помощь через время.
Не сейчас, там, не в ближайшие дни, возможно, там, в следующем месяце, через 2 месяца. И этот человек действительно что-то сделает для вас, серьезное, глобальное для вас, для вашей жизни. Поэтому не рубите, не отказывайтесь, общайтесь и не пытайтесь вот прям, знаете, вот так вывести его на чистую воду, да, расковырять там, что там у него внутри находится. И я вам объясняю, это простое желание понравиться. Да, иногда так люди делают, так поступают. Так. Дальше идем. Здесь женщина, которая очень много работает. Невероятно много. У нее, возможно, дети, семья, как-то все на ней. Она все тащит на себе. И у этой женщины уже, как, знаете, полное истощение идет. Вот ее уже просто вот со всех сторон, да, вот, ну вот она, видите, какая женщина, у нее один ребенок на руках, тут ребенок, там ребенок. Ну, дети могут быть как дети физически, ну, может быть, многодетная мамочка, а может быть, как дела. Да, дела, которые неотложные, каждое дело как ребенок, которого нужно там холить, лелеять там, и силы вкладывать. Вот у меня такая женщина здесь вышла. Истощенная энергетически, это вообще, это просто ужас. Она себя губит, она себя пополам, понимаете, пополам вот такие вот маленькие щепочки рубит. Если вы такая женщина, которая не спит, не ест, а вся в делах, вся в заботах, вот не день, а вот как белка в колесе, да, вот это по кругу, и уже сил нету, и все равно надо, через не могу, там сама себя еле-еле там как-то там на ноги ставит. Если вы такая женщина, вы можете надорваться. Здесь песок говорит: забей на все, на всех. Дай себе время, вот хотя бы выдели себе там несчастных каких-нибудь 2 часа, хотя бы 2 часа. И просто отдыхай. Отдыхай. Здесь невозможно в таком темпе, в таком режиме выжить. Но вы себя сейчас загоните. А дальше что? Ну что будет дальше? Вот вы себя спросите. Пока еще ползаешь, да, там типа как-то еще что-то могу делать. А когда не сможешь? Что тогда будет? Что будет с детьми? Что будет с вашей работой? С вашей жизнью? Что будет? Спросите себя. Иногда, какое иногда? Вообще это должно быть, как, знаете, правило. Да? Все-таки себя уважать, ценить и беречь. Беречь. Вас же Боженька жизнь-то не дал, не сказал: иди себя потрать. Нет. Жизнь – это великий дар. И относиться к жизни нужно как к дару, а не вот так себя истреблять. Просто в прямом смысле этого слова. Мои хорошие, ну вот честно, и прямо слезы на глаза наворачиваются и ком в горле. Я понимаю, что у многих такая жизнь. Я понимаю, что обстоятельства заставляют. Но с другой стороны, Боже мой, что же вы творите с собой? Что вы творите? Любите себя. Здесь нужен отдых, понимаете? И голове нужен отдых, и телу нужен отдых. И энергию нужно восполнять. Пейте водичку. Обязательно пейте. Прям пейте и пейте. И причем я вам еще такой секретик скажу. Водичку пейте тепленькую. Обычную простую воду, вот чуть-чуть ее там подогревать, чтобы она была тепленькая. Потому что у вас вообще уже как процессы не происходят. Хотя бы чуть-чуть себя, тело изнутри грейте. Теплую водичку и пейте почаще. И старайтесь хотя бы себе давать 2-часовой отдых, не меньше, услышьте меня правильно. Хотите 2 часа спите, хотите просто сидите там в потолок смотрите. Но вы должны это делать для себя и для вашего будущего. Не надо так себя загинать, потому что дальше будет только хуже. Здесь могут даже, вот знаете, как, не дай бог, конечно, да, какие-то еще болячки повылазить. Зачем? Зачем это нужно? У вас сейчас прекрасное время, прекрасный шанс на то, чтобы себя немножечко поддержать и восстановить. Это нужно, это должно быть. Так, дальше идем. Здесь у меня женщина сидит как будто бы в каком-то заключении. Но здесь либо муж достаточно строгий, либо, может быть, кто-то, ну, там, не знаю, жених, мама, а папа, да, кто-то из родственников, вот прям как вас... как в кокон посадили, там ничего не позволяют, ничего вам не дают, не разрешают. Какая-то прям как блокировка. У кого-то, кстати, может отыграться блокировка от закона, либо каких-то правил.
Вот как закрыли человека, да, вот посадили под колпак, и человек, ну, вроде как, да, ручки-ножки двигаются, а вот куда-то пойти и сделать, что хочу, не может. Здесь такое полное закрытие. У вас свобода скоро будет, свобода. Но свободу вам дает другой человек. Благодаря другому человеку, либо предложению от этого человека у вас появляется свобода. Вам не так долго осталось ждать. Наберитесь терпения, ситуация эта поменяется. Что от вас потребуется? Смелость от вас потребуется. Вот когда вас другой человек позовет, скажет: хочешь, я тебя спасу? Он скажет: да, хочу. И нужно спасаться. Прожить вот так в ограничениях всю жизнь, ну извините, это трэш. Поэтому, мои хорошие, когда позовут, сразу раз и идите. Там вам будет жить хорошо, там будет свободно. Дальше, мои хорошие, здесь у меня гнездышко выходит. Гнездышко, в котором два человечка друг друга любят, очень любят. Пытаются это гнездышко свить, но почему-то действуют тяни-толкай. Понимаете? Причем разные стороны. Понятно, что в таком состоянии тут какая уже любовь, да? Вы часто ругаетесь, вы часто спорите. Здесь могут быть разные проблемы, там, начиная от материальных, заканчивая просто недопониманием, невосприятием друг друга. Вы заняты одной целью, да, создание своего гнездышка, создание своей семьи. Но по-разному к этому делу подходите. Здесь должно быть распределение обязанностей, причем полнейшее, вот тотальное, да, по каждому пункту. Кто что делает, как кто что делает. Вы как будто бы друг друга не слышите. Вот вы любите человека и думаете: ну, он должен быть как я, думать как я, делать как я, ощущать как я. Но так не бывает. Либо так, если бывает, то крайне редко. Это вот прям такое сумасшедшее везение, чтобы человек был как ты, полностью тебя повторял и думал как ты. Вроде как говорите на одном языке, а вроде говорите о разном. Понимаете? А здесь подумайте, как бы вам так распределиться, у кого что лучше получается. У кого что. Вот распределите так и обязанности. И критика, конечно же, это здорово, но критика разрушает, просто разрушает. А лучше не критикуйте, а подсказывайте. Вот это будет намного эффективнее. И ваш партнер, увидя ваш настрой, ваш вот этот посыл, он тоже поменяется. Он тоже начнет действовать по-другому, так как вы. Это более эффективно. И это не настолько обидно. И это не разрушает, а наоборот объединяет. Кто у меня никак объединиться, кстати, не может, из-за противоречий, либо из-за каких-то там перепон, да, каких-то барьеров, неважно каких, вот кто объединиться не может. Я вижу, что здесь будет двойное решение. То есть и вам придется на что-то решиться, и вашему партнеру придется решиться. Здесь не будет половинчатости. То есть один типа вкладывается, а второй в позиции принимающей стороны, да, ждущей, что вот типа, ну я подожду, пока там мой партнер. Нет. Здесь придется делать двойные уступки. То есть вам придется в чем-то уступить, что-то поменять, от чего-то отказаться, сделать свой шаг, и вашему партнеру. Когда вы вдвоем это сделаете, вот ничего между вами не будет стоять. Это про любовь, это про счастье, про совместную жизнь. Вот про создание там семьи. Все будет. Все будет. А вы уже это чувствуете. Многие уже понимают. А кто еще до этого не дошел, перед вами прям станет вопрос ребром. Не надо выбирать позицию, что ой, а я подожду. Вот когда мой партнер сделает, тогда уж я подумаю, и если мне это будет выгодно, да, то я это сделаю. Нет, так тоже дело не будет. Здесь вдвоем вы должны решиться и вдвоем сделать. Может быть, даже одномоментно. Если хотите этого счастья, если хотите этих отношений. Так, дальше работа идет. Работа. Для кого-то работа это вообще прям какой-то критический момент, да, прям острый момент, момент, который, ну прям, да, как человек заболел, да, с температурой под 40 лежит. Я не могу понять, что это. То ли вы лишились работы, то ли вы так боитесь лишиться работы, то ли что-то происходит нехорошее на вашем рабочем месте. Там игры больших людей, понимаете? Игры больших людей. Если вас на работу не берут, да, вы хотите в этом и резюме подавали, на собеседование ходили, а вас не берут, там какие-то люди играют свои игры.
Там нечисто и нечестно. Если вы работаете на работе, вас там грозятся уволить, либо какие-то там санкции против вас вести, опять же таки, это игры очень больших людей. Там у них есть свой какой-то невероятно шкурный интерес. И, ну, понимаете, люди, обычные люди, ну, никто, да, не нужны. Просто так, да, пустые места, рабы. Ну, рабы. Вот такое отношение идет. Правды там не будет. Я вам честно говорю, правды не будет. Если вы там надеетесь, переживаете, нет, правды нет. Что нужно делать? Подумайте. Подумайте, а что можете сделать вы? На что вы способны? Что вы умеете? Вот у многих отыграется вот этот критический момент с работой связанный. Это как старт в ваше новое дело. И это дело может быть связано именно с каким-то вашим талантом, с вашим умением, вот с вашей какой-то ресурсностью. Я просто приведу вам пример, вы не цепляйтесь к этому примеру, это просто утрированный пример. Ну, например, вы бухгалтер, да, и проработали там много лет бухгалтером, а теперь там начальники начинают давление, да, с целью вас там, например, вытеснить с работы, либо объявили о сокращении, либо что-то, ну, что произошло, да. Вот. Но при этом, будучи, например, очень профессиональным бухгалтером, вы печете какие-то невероятные пирожки, которые сводят с ума там всех, кто их пробует. Может быть, не стоит пытаться там чего-то кому-то доказать, а стоит заняться тем, что у вас получается просто идеально, и то, что вы любите делать. Пеките эти пирожки. Со временем откроете пекарню. И там уже будете и пекарем, и начальником, и бухгалтером. Вот знаете, вот прям это будет ваше детище. Еще раз говорю, это утрированный пример. Я не призываю всех идти печь пирожки. Я призываю вас раскрывать свои таланты и делать то, что у вас вот прям, знаете, по душе идет. Может быть, вы вяжете, шьете. Вот свой вот этот талантик. Вот прям вот идет, что практически у 70% вот это старт в ваше новое будущее, где вы сами себе хозяин, сами себя организуете и вот работаете сами на себя. У других людей, но, к сожалению, это идет урок. Урок достаточно непростой, когда не стоит доверять людям, когда не стоит, знаете, как мнимая стабильность, вот так можно назвать. К сожалению, да, все в жизни меняется, причем может поменяться резко в один момент. Сильные мира от всего, они нас не спросят, что им делать. Они о нас никогда, о простых людях, я имею в виду, да, никогда не подумают. Здесь, мои хорошие, ищите себе новое место, либо ищите себе новую сферу. Ищите где-нибудь, вот знаете где, в пабликах, где люди общаются, где вот люди друг другу подсказывают. Возможно, ну как интернет, да, ищите там, вы найдете. Вы обязательно найдете. Так, и еще хочу сказать по ожиданию. Здесь у меня ожидание человека, либо ожидание встречи, какой-то очень важной встречи для вас. Ждете ли вы близкого человека, любимого, либо просто надеетесь на встречу с человеком. На ближайшее время встреча не состоится. Возможно, что вы даже как информацию, наверное, получать не будете. Кто-то будет получать ограниченную, а кто-то совершенно не будет получать информацию. Будет такое невидение, страх будет, переживание будет. Смотрите, эта ситуация, она больше идет не к вам, а к тому человеку, который должен к вам попасть. Там с его, либо с ее стороны какие-то есть проблемы, которые нужно решать. А полного объема информации у вас не будет, пока вы с этим человеком не встретитесь. Встреча ваша будет, но попозже. У кого-то прям попозже, у кого-то очень попозже. Но все равно встретитесь. Вот чтобы вы понимали. Ваши переживания, вот это надрывное состояние настроения, оно только вас будет разрушать. Никак помочь вы не сможете, и приблизить эту встречу вы тоже не сможете. Там все зависит от того, кто должен вернуться. Либо приехать, либо как-то выйти на связь. Наберитесь терпения и полагайтесь на волю высших сил. Мои хорошие, вот мне очень нравится последний знак, это хлеб. Хлеб, причем такой, знаете, праздничный хлеб. Вам идет какой-то праздник.
Это застолье такое, богатое застолье. Возможно, вы куда-то пойдете, будете приглашать. Возможно, вы у себя будете организовывать такое застолье. Смотрите, вот этот праздник, он идет венцом. Венцом, который вас успокоит, который сможет вам действительно дать очень много хороших положительных энергий. Если вы думаете отмечать, не отмечать, отмечайте обязательно. Если вы думаете соглашаться, там, принимать приглашение, не принимать, обязательно принимайте. Вам нужна эта отдушина. Там, вы знаете, вы с хорошими, добрыми людьми пообщаетесь, очень хорошей энергией подпитаетесь. Обязательно, обязательно. Вот праздник должен быть. А у кого-то идет прямо на этом празднике либо примирение, восстановление, либо встреча с очень хорошим перспективным человеком. Обязательно вы должны пойти. Если нечего там одеть, обуть, неважно. Хоть там, не знаю, в газетку завернитесь, но идите. Вот серьезно вам говорю, вы не пожалеете. А если не пойдете, либо если праздник не устроите, потом, знаете, как сожаление будет. Ну, уже, знаете, как не отмотаешь. Поэтому, мои хорошие, празднику быть, праздник должен быть. Идите, отмечайте, празднуйте. Это вас очень-очень сильно зарядит. Зарядит таким прям позитивом, энергией. И вот прям поймете, что да, не все так плохо. Живем, прорвемся. Мои хорошие, на этом все. Спасибо за внимание. Всем пока-пока.